Здравствуйте. У нас сегодня тема касается храпа и все, что с этим связано. Значит, по поводу храпа. Храп – это одна из причин и проблем жизни людей среднего возраста и старше, как правило. Она появляется, эта проблема тогда, когда появляется проблема носового дыхания у человека, или же у человека произошло резкое увеличение массы тела за короткий период времени. Он поправился, и жировые отложения у нас появляются не только в нежелательных видимых местах, но также они откладываются и в мягком небе. Поэтому мягкое небо становится более тяжелое и начинает провисать больше, чем можно. И провисая глубже, оно начинает смыкаться с корнем языка. И во время того, как мы ложимся, мягкое небо, оно прижимается к задней стенке глотки и начинает вибрировать во время дыхания. Как правило, человек, который не дышит носом, он, естественно, будет открывать рот для дыхания. И во время такого дыхания мы будем слышать храп. Когда стоит беспокоиться? Беспокоиться стоит тогда, когда задержки появляются в дыхании во время храпа. То есть человек храпит, и у него может быть кратковременная остановка дыхания. Называется это апноэ. Апноэ может быть кратковременным, пару секунд, может быть и дольше, и 20, и 30 секунд, и минута может быть остановка дыхания. Это уже более тяжелая форма апноэ и повод для беспокойства касательно и сердечно-сосудистой системы, и неврологии. Поэтому это уже большой повод для того, чтобы обратиться к специалисту. Начинаем мы с того, что мы смотрим нос и понимаем, как у нас носик дышит. Также обязательно проверяем состояние мягкого неба, проверяем гортань и правильный ли прикус у пациента. Почему? Потому что мы можем встретить ситуацию такую, что человек хорошо дышит носом, он не открывает рот во время дыхания даже ночью, но при этом он храпит с закрытым ртом, и непонятно, откуда идет храп. Этот храп образуется тогда, когда неправильный прикус и нижняя челюсть смещена относительно верхней челюсти назад. Вместе с этим корень языка, он тоже будет смещен назад. И тем самым расстояние между корнем языка и задней стенкой глотки будет сокращено. Это тоже будет приводить к храпу и ухудшению дыхания. Во всех случаях это лечение оперативное, как правило, но лечение оперативному мы прибегаем тогда, когда мы сначала устранили проблему носового дыхания, тогда мы переходим на лечение оперативное мягкого неба. Такая операция называется увалопластика. При этой операции удаляется язычок маленький, который свисает с мягкого неба, называется увуля. И также, если есть необходимость удаления небных миндалин, тогда удаляются еще небные миндалины, и передние и задние дужки между собой они сшиваются, тем самым армируя мягкое небо, не давая им проваливаться в заднюю стенку глотки. Пример такой выполненной операции могу показать. Вот это после увалопластики выполненная операция. Как вы видите, здесь миндалины были сохранены. Дужки миндалины на месте, но при этом уже нет увули и мягкое небо не провисает. Человек доволен, он не храпит, все у него хорошо, замечательно. Но не во всех случаях таким объемом операции можно обойтись. Поэтому операции могут быть и расширенные, и по удалению небных миндалин также вместе с язычком. Но то, что касается хирургии корня языка и смещения прикуса, это откровенно и, честно говоря, не совсем выполнимо. Поэтому не во всех случаях с храпом мы можем помочь пациенту с данной проблемой. Возможно, даже в некоторых случаях в комбинации приходится помогать. Это комбинация и коррекция веса, и хирургия, и
и работа ортодонтии, ортодонта для изменения прикуса и смещения выдвижения нижней челюсти вперед. Поэтому тут может быть очень такая тяжелая работа совместная разных специалистов. Поэтому храп – это такая неоднозначная тема.